городу, не забудьте посетить Волжский краеведческий музей. Здесь вы узнаете много об истории нашего края, познакомитесь с древними артефактами, станете участником квестов и мастер-классов. Посещение доступно по Пушкинской карте. Остановка. Дворец культуры Волгоград Гидрострой. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – площадь Свердлова. Волжане и гости города. Театр кукол «Арлекин» приглашает вас посетить увлекательные спектакли и интересные мастер-классы по адресу Комсомольская, 17. Действует Пушкинская карта. Четвертому уже писали. Остановка площадь Свердлова.
Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – улица Космонавтов. Владельцы пушкинской карты, встречаемся в библиотеке. Современное креативное пространство модельной библиотеки для тебя. Настольные игры, увлекательные лекции, интересные спикеры, мастер-классы ждут именно тебя. Здесь у нас Остановка – улица Космонавтов. продолжать можно. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – площадь имени Ленина. Совершите увлекательное путешествие в мир искусства. Оцените уникальные произведения живописи, графики, декоративно-прикладного творчества и скульптуры в картинной галерее. Зайдите в музей памяти солдат. Его стены хранят воспоминания о подвигах героев нашей Родины. Здесь тоже можно воспользоваться пушкинской картой. Остановка – площадь имени Ленина. Проходим, проходим. Проходим, пожалуйста. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – улица Советская. Дорогие волжане и гости города, Волжский драматический театр приглашает на вечерние спектакли и детские сказки. Только здесь вас ждут встречи с Уильямом Шекспиром, Александром Пушкиным, Михаилом Лермонтовым и другими поэтами и писателями. Увидимся в театре. Действует пушкинская карта. Да, не
Остановка улица Советская.